Вот видите, ребята, я подложил. Где она? Вот она, эту табуреточку. Сейчас буду ставить тумбочку. Мило! Видали? Теперь что у меня тут? Мила, ты что там стырила? Зубную пасту? Ладно, бери, она пока мне не нужна. Что? Подходит? Так, 1, 2, 3, 4, 3. Где еще один болт? Надвинуть, да, что ли? Молодец, маме сообразила. Обязательно надо. Дети, наверное, вчера еще, Тима. Мне эта дырка нужна. Огонь! Вода и медные трубы. Да. Ну, можно было бы там чуть-чуть миллиметр, да, и хрен с ним. Будет вода стекать. Намочил, раковина будет сама туда стекать. Все. Висит, надеюсь, продержится. Крепко нет, потом затянет. Вот это я хотел еще. Тима! Потому что на этих долбанных современных инженеров надежды никакой нахрен нет. Они же делают только, лепят сказку. Вот. Вот так вот тебе, да? Вот так. Вот. Все, вот так и будет. А ну-ка, раковина. Раковина будет, конечно, не посередине, да. Вот так раковина будет. Тут что-нибудь ставить, тут у тебя это, вот так и должно быть. Раковина должна здесь посередине быть. Посередине шухляда. А то, что у тебя сбоку это нормально. А здесь все будет какое-нибудь полотенце такая, такой гайка. Помылся там, помылся, повесил. Что ты? Гуд? Гуд? Стоишь, молчишь. А что, можно это уже попробовать? Все, теперь... Мима, давай сюда, сейчас папа наступный. Теперь вот так... Так, ребята, вот я пришел. Вот такую вот крону я нашел свою старую. Ну, я уже с ней пилил, уже много что делал. Вот. Я уже с ней дырки делал для сифона.
Вот, короче, я обрезал флекса, и вот смотрите. Я советую, вот, фирма Роби. Флекс на аккумуляторе. О, болгарка, самая классная, короче. Я обрезал с точностью до миллиметра. Потом взял вот этим инструментом, наверное, уже знаете. Внутри все отградовал. Очистил. Очистил, снаружи ничего нет. И вставил туда эту трубу. Ну вот теперь смотрите как. Вот такая вот у нас труба. С точностью до миллиметра. Я Эдика попросила была заснять весь процесс, как я недолго мучился, потому что... но не получилось. Да. Такой вот у нас каминчик. Сейчас я его быстренько вымываю. Здесь все прочищаем, потому что у нас здесь бардак. Вон еще вчера, который раздолбили, чтобы замазать там дырку, запечатать. И сейчас сложим вот этот вот, эти вот дровишки туда вниз, как декорация. Нет, надо большой тряпкой нормальной протереть. Вот. И зажгем каминчик. Да, Тима, мама снимает. Мама видео. Вот так лучше горит. Ну, пойдем. Вот так лучше горит. Вот. Да он сейчас просто, надо, чтобы он разгорелся, потом его надо закрывать. Da steht ja, etwa nach 15 bis 20 Minuten drosseln. Halt etwas niedriger machen. Ja, Ilka, geh weg da! Das komplett offen machen. Пускай это так раз. Nach 15 bis 20 Minuten etwas runter machen. Можно будет слышать? Все, до твоих. И вот так вот у нас выглядит окончательный результат нашего. Но это еще, конечно, не окончательный результат. Окончательный результат полочка наша. Я вчера не засняла, потому что пока мы ее установили, потом камин стали тоже делать, и там уже потом было не до этого. Вот, по бокам сюда еще пойдут тоже эти висячие шкафы. Вот, и я пока сюда все так поставила. Полотенца пойдут вешать куда? Сюда, на эту сторону, такая же, как у нас внизу в гостевом туалете пойдет. Я уже ее заказала, она, по-моему, должна завтра уже прийти. Мы ее тоже сюда повесим, и здесь у нас будут полотенца. Вот такую вот штуковину можно было бы 2 раза заказать, да, чтобы одна с правой стороны и с левой стороны висела, или наоборот. Вот такая вот у нас раковина. Вот я вам показывала уже, когда еще в квартире мы жили. Ты хочешь в туалет? Иди. Вот, ну а пока миска так у нас полотенчики висят. Я думала, что у нас вот того дерева я заказала темнее, светлее, но оно почему-то темным пришло, темноватым. Но оно, я не расстраиваюсь, но смотрите, как сочетается с вот этой вот верхней флизой. Ну да. Вот, но мы только встали, позавтракали. И сейчас я пойду в душ схожу и буду умываться. Полочки здесь вот такие вот раздвижные. Я сюда уже понакидала то, что лежало здесь вот с этой стороны. Сегодня еще нужно будет это все убрать, помыть, перебрать. Не трожь. Мамина, да. Поставь обратно. Поставь. Вот здесь вот такая же полочка. А здесь нижняя полочка. Я буду завтра звонить, потому что она пришла. У нас почему-то бракованная. Она не стоит. Мила, да, поставь туда обратно.
Видите, там вот эти шарниры, это все валяется, лежит. И она у нас не прикручена, мы ее так просто поставили, потому что она у нас почему-то не совпадает с шарнирами и с дырочками она не подходит. Поэтому мы ее так поставили пока, Миська. Вот. Ну и вот так вот, в принципе, у нас наша тумбочка и выглядит. Мне она очень нравится, да, как бы вот это вот глянец, она еще в наклейках, мы еще ничего не снимали, ничего нет, потому что вдруг они скажут высылать обратно тумбочку. Будь здорова! И я еще ничего не расклеивала, ну а завтра я буду, конечно, звонить, рекламировать ее. Может быть, мне пришлют или новые шарниры, или новую тумбочку. Вот. Ну, посмотрим. Оставь. Здесь я пока вот так вот все поставила, сделала. Вот. Ну, я вообще довольна. Одно, что недовольна, вот это, да, то, что полочка. Мы ее ждали с мая месяца. Я ее 12 мая вот этот вот заказала весь гарнитур. И вот она позавчера только пришла. 2 части были только, да. И нам еще 2 коробки, 2 части еще отсутствуют. Но, видать, сейчас то, что проблема с деревом, да, пока вместе они это все достанут. И, видать, много заказов, и они сейчас просто так выставляют, как что успели сделать, то сделали. На быструю, на скорую руку сделали. Ну и, конечно, может быть, даже и просчитали с этими шарнирами, с навесами. Вот. Но ничего, как я уже сказала, это мелочь, вот это вот, да, главное, что у меня уже стоит раковина, уже мы все подключили, уже можно будет пользоваться, вода уже тоже идет, так что это самое главное, то, что мне нужно, что я уже жду. Мила, оставь, что я жду уже, да, сколько месяцев. Вот, так что иду я сейчас в душ умываться, и мы, наверное, поедем до родителей. А потом, когда приедем, я, наверное, буду это все убираться, возьму вас с собой. Тоже нужно верхний и нижний этаж перемыть, потому что мы вчера еще камин топили, теперь все дымом воняет, провонялось. Ну, первый раз топили камин, конечно, он дал о себе знать, да. Вот, пока это все краска, все обгорит. Вот здесь у меня такая вот моя тумба стоит, а здесь салфетки. Вот так вот у меня выглядит. Я вот думаю, может быть, вот эту вот штуковину, ну она, видите, маленькая, да, длинноватая, чтобы салфетки вот сюда поставить. Подожди, вот так вот, да, чтобы... Но нет, это ни в какую. Это никак не идет. Там пускай здесь будет, а это будет... Стойка. Пальчики убирай. А это будет, ну, вот так вот как-нибудь, да? Это сюда. Может быть, сюда еще что-нибудь, какие-нибудь цветочки поставлю, вазочку там. Или еще что-нибудь. Ну, или, в принципе, туда тоже можно будет какую-нибудь декорацию поставить. Все. Ты выходишь, идешь до папы, мама идет в душ.